В прошлом видео мы исследовали аллигатор Уильямса и оценили, как он ведет себя на разных таймфреймах. Теперь пришло время познакомиться с другим важным инструментом – EVSM-осциллятор. В этом выпуске мы будем изучать I/O в чистом виде, без интеграции с другими индикаторами, чтобы понять, на что он способен сам по себе, какие сигналы генерирует и где его сильные и слабые стороны на рынке. Начнем. Всем привет, с вами снова Евгений. Первое, что мы сделаем, это создадим кастомный индикатор. Тот, который уже имеется в стандартном пакете, имеет один недостаток. Он работает исключительно на стандартных параметрах. Отсутствуют любые настройки. Для примера привожу пару скринов. Индикаторы идентичны, то есть расчет заложен правильный. И вот я меняю стандартные настройки 5,34 на, например, 2,45. Все работает. Нам предстоит проводить генетическую оптимизацию, и чтобы оценивать адекватность открытия позиций и правильность функционирования стратегии, нам этот индикатор будет очень нужен. Его код я, как всегда, приложил в телеграм-канал. Теперь переходим к EVSM-осциллятору. Сначала 2 минуты теории. I/O — это не быстрый сигнал, а инструмент для оценки общего импульса рынка. Основная функция — показать, кто реально доминирует, быки или медведи. Он нужен, чтобы отсеивать ложные пробуждения аллигатора. Сам Уильямс говорил: аллигатор показывает структуру и фазы рынка, а I/O подтверждает силу движения. Аллигатор может быстро реагировать на смену локального тренда, I/O – индикатор второго уровня. Он проверяет, есть ли у нового движения реальное ускорение. На практике у него есть проблемы. Сигналы запаздывают, ложные срабатывания на флете, без фильтрации, например, аллигатором или фракталами, он дает слишком много шума. Поэтому чаще всего I/O – это фильтр или подтверждение, а не первичный триггер. Может ли I/O работать сам по себе? Теоретически да, есть даже отдельные стратегии. Например, торговля по пересечению нуля, вход вверх при уходе в положительную зону, вниз при отрицательной, паттерн блюдца как точка входа, дивергенция I/O и цены. Вот их мы и будем анализировать сегодня, но не отдельно, а будем добавлять один за другим и наблюдать за изменениями. Я реализовал базовую стратегию со следующей логикой. Сигналы на вход по нулевой линии. Покупка, если I/O пересекает 0 снизу вверх, продажа, если I/O пересекает 0 сверху вниз. Закрытие по обратному сигналу. Сделка закрывается, как только I/O пересекает 0 в противоположную сторону. Фиксированный стоп-лосс и take-profit. Все сделки имеют одинаковый стоп-лосс и take-profit, которые задаются в параметрах. Только одна позиция. Если уже есть открытая сделка, она закрывается перед открытием новой. И минимум фильтров. Стратегия берет только чистые сигналы пересечения нуля, без дополнительных условий и подтверждений. Я изменю отправную точку и начну с 5-минутного таймфрейма, а то с аллигатором я начал как-то сумбурно. Хотя и ожидать на 5 и 15 минутах вообще ничего не стоит, учитывая инерционность I/O. Но для порядка тесты проведем один раз, просто показать, что они бессмысленны. Затягивать сильно не будем, произошел очередной слив депозита. Теперь 15-минутный фрейм, ситуация аналогичная. 4-часовой фрейм, полнейшая нестабильность, но во всяком случае мы в небольшом, но все-таки плюсе. И дневной фрейм снова обнулились. Отсюда мы можем сделать следующие выводы. Во-первых, параметры, принятые за базовые, безнадежно устарели, нужна оптимизация. Во-вторых, в таком виде без стопов стратегию использовать строго запрещено. И в-третьих, одного параметра для входа и выхода, пересечения нуля, недостаточно. Нужно дополнять другими паттернами, но это мы можем подтвердить только после оптимизации. Если вы внимательно посмотрите на графики при тестировании, то увидите, что логика срабатывает как будто по пересечению двух скользящих средних. И на данном этапе именно так и есть, но с небольшим отличием. Пересечение двух простых скользящих как раз соответствует пересечению линии нуля на гистограмме, но при этом мы производим их расчеты не по цене закрытия, как это принято для скользящих, а по медианной цене. Приступаем к оптимизации. Что у нас с 5-минутным фреймом? Тут ожидаемо все плохо, так как по сути мы работаем со скользящими. Они вряд ли могли дать хоть сколько-нибудь премиум результат. Посмотрим, что там на 15-минутном фрейме. Ситуация примерно та же, но просадка поменьше. 4 часа. Есть прибыль неплохая, но просадка 35% неприемлема. Ну и дневной фрейм. Самый лучший результат с чистой прибылью 120 тысяч и просадкой 27%. Ну, собственно говоря, скользящий средний так и работает.
Чем более инерционный фрейм, тем лучше результат. Вывод: на фреймах свыше часа, как дополнительный фильтрующий сигнал, использовать можно, но не более того. Теперь рассмотрим фильтр по цвету гистограммы. Это сложно назвать стратегией, это скорее подводка к блюдцу и как доп. Фильтры в будущем. Так что мы рассмотрим его только на 4 часах, просто для теста корректности работы. Цвет гистограммы I/O в MT5 определяется так. Зеленый бар, если текущее значение I/O больше предыдущего, красный, если меньше. Мы добавим проверку, чтобы сигнал покупки сопровождался зеленым баром, а продажи красным. И усилим фильтр, требуя, чтобы текущий и предыдущий бары были одного цвета, например, 2 зеленых для покупки. На 4 часах, как видно на графике, все четко. Входы и выходы по второму бару гистограммы. Только в одном моменте почему-то на третьем, вторая синяя линия. Но в остальных случаях сбоев нет. Ну и пробежимся по генетической оптимизации для полноты картины. Как видно, есть вариант с приличной прибылью и просадкой в 24%. Выглядит обнадеживающе, но спешу огорчить. С высокой вероятностью это просто подгон параметров, так как на диаграмме это обособленная точка. В ее окрестностях нет концентрации точек с близкими параметрами, которые бы позволили утверждать, что этот результат повторяемый при небольшом изменении переменных. Напоминаю, что мы не используем никакие стопы и тестируем работу в чистом виде. Не устану повторять, что стоп-лосс и take-profit должен контролироваться через фрактал либо ATR. И очень скоро мы подберемся и к этому вопросу и подробно его рассмотрим. Доводить расчет до конца я не стал, смысла особого нет, и уже видно, что наиболее частый результат – просадка в районе 50%. Да и цель была не в этом. Фактически мы подготовили дополнительный фильтр для будущих входов. Теперь двигаемся дальше. Паттерн блюдца как точка входа. Это визуально понятный разворотный паттерн, используемый в методологии Билла Уильямса. В данной версии тестируется упрощенный вариант паттерна без фильтра по нулевой линии, что может генерировать больше сигналов, но при этом требует осторожности на трендовых рынках. Сигнал на покупку формируется так. I/O падает, 2 красных бара, где второй выше первого, замедляя падение. Затем текущий бар становится зеленым и выше предыдущего, образуя впадину. Для продажи зеркально. I/O растет, 2 зеленых бара, где второй ниже первого, затем текущий бар красный и ниже предыдущего, образуя вершину. На втором баре советник проверяет наличие противоположной позиции. Если она есть, позиция закрывается. Затем при отсутствии активных позиций открывается новая сделка в направлении сигнала. Каждая сделка имеет фиксированные стоп-лосс, take-profit для управления рисками. Сделки закрываются по обратному паттерну для своевременного выхода, но также могут закрываться и по стоп-лоссу или take-profit, в зависимости от рынка. Стратегия сочетает четкий визуальный паттерн, управление рисками и выход по развороту, но без фильтров тренда или нулевой линии работает как тестовая версия для оценки эффективности самого паттерна. В таком виде мы получили достаточно неплохой профит. Просадка, конечно, великовата, около 31%, но если начать анализировать логику, то мы увидим, что далеко не всегда открытие-закрытие позиции соответствует алгоритму. И тут есть две проблемы. В оригинальной методологии торгового хаоса Билл Уильямс четко требует, чтобы сигналы I/O блюдца имели подтверждение от нулевой линии. Бычий тренд должен формироваться ниже нулевой линии I/O. Это означает, рынок был в зоне продаж, но начался разворот. Только после выхода I/O выше предыдущего пика и выше нуля вход. Медвежий тренд должен формироваться выше нулевой линии I/O. Рынок был в зоне покупок, начинается разворот вниз. Вход после провала минимума предыдущего бара и падения I/O ниже нуля. У Билла Уильямса нет мгновенных входов по первому зеленому бару. Он требует формирования паттерна, пересечения нулевой линии и подтверждения, например, следующий бар идет в том же направлении. Что делает текущий советник? Он входит по самому факту паттерна без учета положения относительно нуля, не ждет подтверждения и автоматически открывает обратную позицию при закрытии текущей. И еще одно. У нас критическая ошибка в логике. На первый взгляд все логично. Закрыли бай, открыли sell по медвежьему блюдцу. Но в коде есть такие строки. Если мы уже закрыли позицию и в этот же момент открываем новую, это один и тот же сигнал. А если сигнал ложный, например, просто замедление в тренде, то мы закрыли прибыльную позицию и открыли убыточную против тренда. Проблема в том, что открытие новой позиции происходит без дополнительного подтверждения. У Билла Уильямса каждый вход – это отдельное событие, и оно должно быть подтверждено.
выход AO за пределы боковика, пересечение нулевой линии, подтверждающий бар. Не должно быть автоматического «закрыл buy», «открыл sell». Каждый вход – самостоятельное решение. Сейчас сперва мы уберем реверсивную логику, то есть каждая позиция будет открываться независимо. Теперь логика стала той, которую мы заявляли изначально. Кроме того, мы добавили фильтр по нулевой линии. Предыдущий код не включал проверку относительно нуля. Это позволяло паттернам формироваться в любой зоне, выше или ниже нуля, что делало сигналы менее надежными и отклонялось от методологии Уильямса. В текущем коде добавлены фильтры. Бычий паттерн формируется только выше нуля. Медвежий паттерн формируется только ниже нуля. Это делает код ближе к методологии Билла Уильямса. Снижается количество ложных сигналов, так как паттерн теперь формируется только в зоне соответствующего момента. Однако сигналы будут реже, так как добавлено дополнительное условие. Да, результат стал скромнее. Как и раньше нестабильный, просадка возросла, но при этом открытия позиций перестали быть хаотичными. Мы можем анализировать их. Хотя ошибка автореверса устранена, но в то же время есть и другие аспекты, которые могут быть проблемными для реальной торговли. Но для тестирования паттерна это вполне допустимо. Нас на данном случае интересует отсутствие закрытия на пересечении нуля. И если рынок меняет момент, AO пересекает 0, но блюдце не формируется, позиция может удерживаться, накапливая убытки. Это особенно критично на трендовых рынках, где блюдце достаточно редкое явление. Также мы не отслеживаем тренд по аллигатору, что тоже не есть хорошо, но пока нас это не особо-то интересует. Наша задача — устранить проблему с пересечением нуля, что мы и сделали в следующем коде. Сильно разглагольствовать не стану. Индикатор подтвердил свою репутацию как вспомогательный. Фактически на стандартных настройках в одиночку он профита не дает. Ну и конечно, я уже сам жду не дождусь, когда мы разберем с вами динамические стопы, но будем двигаться по установленному порядку. Давайте для чистоты эксперимента проведем генетическую оптимизацию и посмотрим, возможно ли подобрать адекватные параметры. Теперь можно увидеть, как количество входов сократилось примерно вдвое, в среднем их 80-90. Плотность точек достаточно высокая, у нас не один вариант с более или менее умеренной просадкой. Что я вижу? Что зоны нестабильности, отсутствие роста сохраняются на тех же временных интервалах, что и на аллигаторе. То есть конкретно моменты хаоса мы отрабатываем не очень хорошо. Да, мы избегаем убытков, но возникают застои, причем длительные. Блюдце реагирует далеко не сразу на разворот рынка. Еще один момент, я все-таки в поисках чего-то универсального. Оптимизацию я провожу на очень широком периоде, больше 5 лет. Может быть, это не совсем корректно. Рынок слишком разнообразный, стратегия на такой долгосрок может и не быть универсальной. А просто, например, раз в год ее коэффициенты нужно пересчитывать. Тем не менее, пока я буду пытаться выжать из этих индикаторов все возможное, а уже затем хочу начать двигаться к машинному обучению, а там и к нейросети. В общем, все поэтапно. Что касается дивергенции, я решил не реализовывать этот паттерн здесь, пока его отложим. Почему? Во-первых, что такое дивергенция? Это расхождение между движением цены и индикатором, в данном случае AO. Она сигнализирует о возможном ослаблении текущего тренда и потенциальном развороте. Можно выделить несколько особенностей дивергенции. Они редки, так как требуют специфической структуры цены и AO. Например, два четких экстремума. В методологии Уильямса дивергенции считаются сильными сигналами, но требуют подтверждения, например, через индикатор аллигатор или другие сигналы AO, например, блюдце. Ее реализация в коде сложнее, чем блюдце, так как нужно анализировать экстремумы цены и AO на нескольких барах, обычно от 5 до 20 баров назад. Текущий код уже достаточно строгий и близкий к методологии Уильямса. Дивергенция может повысить надежность входов, особенно если рынок находится в боковике или на грани разворота, и с одной стороны добавление ее в код сделало бы стратегию более полной. Но такой сигнал достаточно редкий. На высоких таймфреймах, вроде часа или 4, сигналы могут появляться раз в несколько дней или недель, что резко снизит частоту входов. Торговля может почти остановиться. Кроме того, дивергенции не всегда приводят к развороту. Без фильтра тренда ложные дивергенции могут привести к преждевременным входам. В итоге смысл тратить на нее время теряется, поэтому оставляем пока вот так, как есть. Итак, подведем итог по AO. RSI-осциллятор – это не самостоятельный торговый инструмент, а скорее индикатор настроения рынка.
Сам по себе он слишком шумный. Простые пересечения нуля почти не дают преимущества, но если добавить фильтры в виде паттернов, блюдца, пересечения и дивергенции, сигнал становится чище, а индикатор начинает работать ближе к задуманному. Вывод: AO показывает пульс рынка, но требует грамотной интерпретации и поддержки другими условиями. Теперь у вас есть понимание, как его использовать не вслепую, а с конкретными фильтрами. На этом разбор AO завершен. Впереди Accelerator Oscillator, инструмент, который Уильямс считал ключом к улавливанию ускорения рынка. Мы посмотрим, как он дополняет AO и дает более ранние сигналы. Если было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и включайте уведомления, чтобы не пропустить продолжение. Увидимся!